Артем, к нам, пожалуйста. Артём, мы тебя ждем на сцене. Тема. Организатора вот этого прекрасного фестиваля. Вильный! Миста! Добрый вечер, Вильный Миста! Жовки воды! Громче, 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 громче! Дякую всім, хто зібрався сьогодні байкерам, які поз'їжджалися так, так. Також жителям цього чудового козацького міста без вас цього свята не було б. Також я хочу запросити на цю сцену людей, без яких не сталося б цього того, що зараз тут відбувається. Підніміться, будь ласка. Так, міський голова міста Жовті Води Абрамов Володимир Васильович. Подякуємо. Журило Микола Миколаєвич. А також ще багато-багато людей допомагали в сторону цього свята. Сцена усіх не вмістить. Вот. Так що... Давайте всем поаплодуем. У нас еще воды! И на слово, так? Витаю вильных людей в вильного месте на празднику вильного места. Первое в месте жалкие воды такое свято. Есть у нас, присутствует из других стран, поэтому я перехожу на русский язык. Сегодня международный у нас моторок-фестиваль. Вольный город Вильна Мисту. Приветствуем наших гостей из других краев, в том числе из Беларуси, братьев нашей державы. Праздник сегодня для свободных людей. Песня, которая прозвучала ⁇ Символ я свободен ⁇ Я благодарен всем, кто приехал на наш праздник. Я благодарен жителям Желтых Вод. Я прошу извинения тем, как бы будет неудобно сегодня немножко из-за децибелов. Уровень звукового давления будет очень высокий, но они нас простят. Ради того, чтобы мы были свободны, город наш был свободным, и праздник наш был удался. И повторится еще спасибо всем присутствующим, спасибо за все, спасибо за аплодисменты, спасибо за отношения, спасибо за обстановку. Мы любим вас. Спасибо. Добрый вечер, Желтые воды! Спасибо всем, кто пришел на наш праздник. Смотрите, в Украине появилась новая Дайтона. Надеюсь, наш моторок-фестиваль станет одним из самых больших и постоянных на территории Украины. Я хотел бы лично поблагодарить всех тех людей, которые привели нам праздник этот в город. Это организаторы, это штаб национального, национального захисту Днепропетровской области, пол Днепр 1 почетный командир Юрий Береза. И большое спасибо желтоводцам, что вы приняли наших гостей. Спасибо вам большое. Ребята, одним из организаторов данного фестиваля есть Козак Фест. Мы знаем уже о не о одном мероприятии, которое проходит под патронатом Козакфеста. И мы хотим, чтобы нашим гостям сегодня все понравилось, чтобы желтоводцам все понравилось. И этот фестиваль стал ежегодным. И Рос, Рос и желтые воды, когда они все разъедутся по своим городам и странам, чтобы слава про желтые воды шла по всему миру. Слава Украине! Всю катушку мотоцикл свой Было весело, я громко песни пел И на пень трухлявый стряну налетел И в илюшке все погнулось на лесо Метров пять я носом пропахал песок Я к утру домой обломки принесу Был я слабая, теперь я сосед Давайте так, кому больше 30, я хочу вас услышать все! А теперь я хочу услышать тех, кому до 20. Все, все, все! Так вот, ребята, кому до 20 лет, смиритесь, вам скоро 30. Поехали! Поехали! Большой привет от группы «Секрой». По бензина ты залил Едешь тёлком покатать, Побыть делом, а так Накрыть его загол И в глушителя столбом Отвалилось колесо Рамы потерял кусок Нижний Юпитер 5 Нижний Юпитер пять. Ой, песок, где ты, стёртый на носок? Руль сломался пополам, да так отдался ты И живит Петербург, и живит только не тянись Сол серванки в вот не в сервис Эй, гуляй, мужик, пропивай, что есть Как ты не пахал, мужик, относился весь На шуру с профили коммунисты на корню Так что пей ты, мужик, не за всю херню Добрый вечер. Добрый вечер. Давайте знакомиться, кто вы? Павел Бездомный, мотодвижение Полтавщины. Что вы приехали делать на моторофестиваль? Мы приехали помочь друзьям, привезли хороший звук, хороший цвет, хорошее настроение и удовлетворение. Я вижу, вы такой довольный. Вот как вы оцениваете такое? Начало? Начало. Начало the best. Если так и дальше, то много обещающе. А что будете делать завтра? А завтра у нас будет просто супер. Много конкурсов, много хорошего позитивного настроения ну и самое главное это предоставить людям хороший отдых понятно а какие будут конкурсы а это уже завтра ну эти люди придут больше завтра будет э, мотоконкурсы медленная езда остального раскрывать не буду все будет завтра ну а как вам мы, как вам город? Город прекрасный. Хотелось бы сказать огромное спасибо людям, которые поддерживают это администрация, мэрия и тем, кто поспособствовал этому всему движению, потому что как бы молодежи нужно куда-то к чему-то тянуться, не только сидеть за компьютерами, бродить по улице и наслаждаться всякими ненужными вещами, которые абсолютно молодежи не нужны. Лучше слушать музыку, ездить на мотоциклах и чувствовать себя людьми. Не просто там где-то быть в обществе, а чувствовать себя людьми. Вольными людьми, потому что вольный мистер, вольный свято, вильный город. Жовтеводы, вильным место. Так. Спасибо. Шека, два, мы сдохли давно Вот наши могилы, а на могила кресты Шека, ну что, я знаю одно Вытекло время, но руки чисты Холод в земле и кончился ток С тобой, проток, нам надо идти А кто-то еще ждет слоеный пирог А кому-то охота Искаться в крови наша маленькая стая, уходит в небо, наша маленькая стая, уходит в небо наша маленькая стая, уходит в небо смотри, нас есть больше нет. Узами ломают свои каменный палки на фонарных столбах столько свободных мест, но только без нас. Слышишь, без нас наша маленькая стая уходит в небо, наша маленькая стая уходит в небо, наша маленькая стая уходит в небо. Добрый вечер. Здравствуйте. Давайте знакомиться, кто. Давайте. Мы, а, меня зовут Максим Роман. А, да, а, мы группа с прекрасного города Канева, а, Мекки, так сказать, родины Тараса Григоровича Шевченко. И сегодня мы здесь хотим заиграть для жителей желтых вод, для байкеров, которые приехали свою личную музыку, скажем так, свою музыку, которая в двух словах мы играем о а, чем-то напоминающем, скажем так, техасский рок-н-ролл. А как ваша группа называется? Слэш разбой. Так, очень приятно. Вы приехали в город, где вы разместились? Мы нигде не разместились, мы приехали, выступим, немножко погуляем, познакомимся с людьми и уедем. Завтра не будете? Нет, мы завтра не выступаем, во-первых, а во-вторых, как бы у всех семьи, всем нужно домой. А на самое любимое. Вот так, без инструментов. Да элементарно. Что ж такое напеть бы? О, я вспомнил одну интересную песню. О, oh, Lexio, like God knows My gas calling, my gas coming to you Все. Шикарно <связывая> Мы желаем вам хорошего вечера Мы желаем вам тоже всего самого наилучшего Спасибо Сейчас вам понравится Окей, отлично спасибо. <связывая> спасибо, спасибо Добрый вечер, друзья Вас витает группа с нашим Мы так называемся, мы играем Малтовскую песню З такого ж самого а, приємного, прекрасного, тихенького міста, як і ваші а, під назвою канів. Я хочу привітати вас з п'ятницю, ви святкували День міста, ми скоро будемо святкувати теж. Тарас Шевченко передавав вам привіт. Ну а ми сьогодні хочемо занурити вас в атмосферу. А, я думаю, що це неважко уявити. А, теплий техаський вечір, гори, ковбої, дівчонки. и т.д. и т.п. Короче, мы начинаем. Спасибо. Землячка затопа. Поприветствуем их, они классные. Они сегодня будут сжечь. Вместе с нами для вас. И мы продолжаем. Следующая вещь посвящается такому призрачному, но красивому и сексуальному существу, как Багира. Только в нашей интерпретации это Багира девушка. Следующая вещь так и называется. Багира Доу! Ela